Ваши впечатления, дорогие мои? Обстановка комфортная, домашняя, уютно у вас тут, прием такой теплый. Новых рекордов не взяли, но все. Мы будем стараться. Мы будем, приедем еще раз. Так, вы скажите, откуда вы приехали? Мы приехали с Авдеева. из города Пудожа. Ага. Вот. Защищаем клуб с капитаном. Да. Наших пригласите к вам? Конечно, С приезжайте радостью к нам. приезжайте, мы будем вас ждать. Скорее всего, в мае у нас будут соревнования. Хорошо. Приветы кому-нибудь? Приветы. Тренеру нашему. Тренеру нашему привет. Спасибо.